А вы знали, что у белорусов есть уникальная возможность окунуться с головой в мир дикой природы, ворвавшись в него на дрезине в Заказнике озера? Это невероятное приключение, которое позволяет проникнуть в самые глухие места заповедных лесов и болот Республики Беларусь. Сама же узкоколейка является одной из самых длинных узкоколейных железных дорог в стране. К сожалению, на данный момент для развития туристического движения сохранилось только 10 километров этой дороги.